that today also we need them. Когда мы говорим о таких учителях, о их пути, о мудрости, которую они достигли, я чувствую, что сегодня нам тоже нужно. Today people have become so materialistic Сегодня люди настолько полны материализма, that the spiritual path, the wisdom path is being forgotten. что забывается духовный путь, путь мудрости. We are facing many problems today. Перед нами сегодня стоит множество проблем. We are advancing in many areas, technologically, scientifically. У нас есть большой прогресс во многих областях, в технике, науке. But I always say that we need a balanced life. Но я всегда говорю, что нам нужна сбалансированная жизнь. Not only the wisdom path or not only the scientific path. Не может работать один только путь мудрости или только научный путь. Our life needs a balanced way of life. Нам нужен гармоничный, сбалансированный взгляд на жизнь. Our minds have to be conditioned by this wisdom path. Наше сознание должно быть обусловлено, настроено на этот путь мудрости. So today we are going to talk about Atisha. His full name is Deepankar Jnana Shri or Shri Deepankar Jnana. Сегодня мы будем говорить про Атишу. Его полное имя Джипанкара Shri Deepankara Джинара. Shri is Джняна. Shri is the honorific word like Mr., Mrs. in India, and Deepankara is the name of past Buddha, and Jnana means knowledge, wisdom. So one who has the wisdom of the past Buddhas also, especially Deepankara. Шри – это обращение почтительное, похожее, например, на мистер. Джипанкара – это имя одного из прошлых Будд. И Джняна – это мудрость. То есть полностью это имя означает тот, кто имеет мудрость Будд прошлого. Full screen, okay? So, this teacher was born in India at the village where he was born. Its name is Vajrayogini village. Now that village is in Bangladesh. Этот учитель родился в Индии. Деревня, в которой он родился, называется деревня Ваджрайогини. Сейчас эта деревня находится в Бангладеше. He was born in the late 10th century, and he was a renowned teacher, or we can say the rector of Vikramshila monastery. Он родился в конце X века и был прославленным учителем, или, как мы могли бы сказать, настоятелем монастыря Викрамшила. I'm not going to talk in detail about the universities of India at that time. Я не буду подробно говорить об индийских университетах этого времени. But it was one of the renowned monasteries of India of that time, like Nalanda, Takshashila. Но в то время это был один из прославленных монастырей Индии.
таких как Наланда. And when he was born, there were many signs that appeared, very auspicious signs. This is something very strange also. Когда, Yeah. когда Атиша родился, было очень много знаков, очень много знамений, которые также, можно сказать, были это было несколько странные явления. When he was a child, he started showing his extraordinary qualities. Уже ребенком он начал демонстрировать поразительные качества. That somebody is born who has a very high qualities, who can do something, as people say about Buddha. Когда качества связаны с человеком, родившимся человеком, обладающим очень высокими качествами, которого люди сравнивают с Буддой. When he was small, he was taken to a monastery by his parents, and the way he behaved as a child was really strange for the parents and also for the public. Когда Атиша был совсем маленьким, его родители отвезли в монастырь, и то, как он себя там вел, показалось очень странным и его родителям, и присутствующим. The way he talked about, the way he behaved, the way he talked, everything was very, very strange. То, как он себя вел, то, что он говорил, все это было очень странно. He was a very quick learner. At a very young age, he learned about Buddhism, he learned about Sanskrit, he learned about philosophy, and then he started to go to many places to meet many teachers. Атиша очень быстро учился, уже с ранних лет. Он учился буддизму, он обучился санскриту, философии, а затем он стал путешествовать и встречаться с различными учителями. He went to many monasteries of that time and traveled a lot. And it was strange that at such a small age he could be a master of all kinds of philosophies, Theravada, Mahayana, Mantrayana, and even the Hindu schools of philosophy, all he mastered. И он очень много путешествовал, посещал различные монастыри, и было поразительно, что в таком юном возрасте он уже освоил все самые разные школы философии. Он освоил Theravadu и Махаяну, и даже индуистские школы. After, when he was studying, he met a master, and he said to him that I want to leave my palace, I want to leave my family, and just be on the path of a monk. But his teacher said no, because he was a prince. So the teacher said no, you have to go and get permission from your parents first. Only then you can be a monk. И когда Атиша путешествовал, он встретил духовного наставника и сказал ему: я хочу уйти, оставить свою жизнь, я хочу оставить свой дворец, потому что Атиша был принцем, я хочу стать монахом. Но этот учитель сказал ему: нет, ты должен сначала получить разрешение у своих родителей. As you know the story of Buddha Shakyamuni also, where when he was born, he was taken care of by his parents because they wanted him to be his successor. Likewise, Atisha, when he was becoming young, his parents wanted him to get married and be their successor, but he was not willing to do all that. И как вы знаете, например, по истории Будды Шакьямуни, его родители тоже хотели, заботились о нем и готовили его в наследники. Точно так же и с Атишей, родители Атиши тоже хотели сделать его своим наследником, и по мере того, как он подрастал, они собирались его женить, но Атиша ничего этого не хотел. He did not accept to get married. Он отказался жениться. Sometimes, whenever, not sometimes, always, when he had a problem, what to decide, what to accept, what not to accept, he always used to pray to Goddess Tara. И Атиша всегда, когда у него перед ним стал вопрос, что делать, на что решиться, он молился богине Таре. Tara was her guiding goddess, not only in that birth, but in all the previous lives also.
Тара для него была богиней, которая вела его не только в этой жизни, но и в предыдущих жизнях. At that time also he asked Goddess Tara, what should I do? She said, you are born with a mission and you have to be on that path. So if he would have got married, maybe he could not have been on that path on which he was later. И в это время тоже он молился богине Таре и спросил, что мне делать, и она ответила ему, что ты родился ради миссии, и ты должен идти по этому пути. Потому что если бы Атиша женился, то, возможно, он бы не смог идти по этому пути. When he came, when his teacher said, you should go to your parents and get their permission, then he comes to the palace again, and people thought, oh, he has gone mad. He's crazy. Когда учитель Атиши сказал ему, что ты должен получить разрешение у своих родителей, Атиша вернулся во дворец, и тогда все окружающие решили, что он сошел с ума. The way he was behaving, the way he wanted to leave the palace, but finally the parents agreed. Okay. Он вел себя таким образом, чтобы добиться разрешения оставить дворец, и наконец родители согласились отпустить его. And then he went back again to the teachers and became a monk. И затем он вернулся к своим учителям и стал монахом. And this is the name. His childhood name was Chandragarbha, but when he became a monk, the name he was given is Shri Dipankara Jnana. И его имя в детстве было Shri Dipankara. Shri Dipankara Jnana. И после этого он сменил свое детское имя на имя Шри Джаманкара Джняна. He was studying under I think I should show you side by side some photos also. This is his birthplace. I forgot I was talking. This is his birthplace in Bangladesh, and it's a modern building that has been built as a memorial by the Chinese. Это место его рождения, сейчас это Бангладеш, и это современное сооружение было построено китайцами в память об Атише. This is a mural painting from Drepung Monastery of Tibet. This is the only monastery where the whole biography, whole life of Atisha is painted. Here you can see that below the mother is sitting here and the child, Atisha's child is here, and on the top he is receiving blessings from Goddess Tara. Это фреска из монастыря Drepung. Из монастыря Дрейпунг в Тибете. Это единственный монастырь, где вся жизнь Атиши изображена в виде фресок. И на этой фреске мы видим в центре мать Атиши, рядом с ней сам Атиша, а наверху изображение Атиши, получающего благословение от богини Тары. This is one of the temples where he used to go. This is Mahabodhi temple. Это один из храмов, который он посещал, храм Махабодхи in India. В Индии. These are the ruins of Nalanda University where he had gone to study. Это руины университета Наланда, где он учился. And such places, there are many such places where he got, where he learned so many things from so many masters. So this is Green Tara. И очень много мест было, где Атиша учился. Перед этим было изображение зеленой Тары. When he had studied under so many great masters of that time, but he was not satisfied. Атиша учился у многих великих мастеров своего времени, но он не был удовлетворен. He wanted to learn more and more and more. Он хотел учиться все больше и больше и больше. And there was a renowned teacher, Buddhist teacher in Indonesia. His name is Dharma Kirti. И был прославленный учитель в Индонезии, его звали Дхарма Кирти. Dharma Kirti had come to India before that. Дхарма Кирти бывал в Индии. Some people say that Atisha had met Dharma Kirti maybe in Nalanda, but it's not sure. И некоторые считают, что Атиша, возможно, уже в Индии встречался с Дхарма Кирти, возможно, в Наланде, но это точно неизвестно. But whatever is the situation, he knew about Dharma Kirti and the level of his knowledge
It means that Dharmakirti was far more knowledgeable than the then existing Indian teachers. В любом случае, Атиша знал про Дхармакирти, знал, что это прославленный учитель, и что уровень его знаний намного выше, чем у всех индийских учителей того времени. Otherwise, there would not have been any, he would not have required to go there. Если бы это было не так, Атише не пришлось бы отправляться в Индонезию. When he was 30 years old, then he set on a journey to Indonesia. Когда ему было 30 лет, он отправился в Индонезию. Here you can see that how it's how he's traveling from India to Indonesia. The journey by sea was very difficult, dangerous also. Здесь мы видим изображение Атиши, путешествующего из Индии в Индонезию, и морское путешествие было очень сложным и очень опасным. He went with some merchants, and there were some monks also with him, and the journey was too dangerous. And Atisha used to pray on his way to Goddess Tara, Avalokiteshvara, Achala. Он отправился с купцами, и также с ними была группа монахов, и путешествие оказалось таким сложным, что Атиша постоянно молился богине Таре, Авалокитешваре, Ачале. He reached Muarajambi. Now it is in Sumatra. Muarajambi is in Sumatra, but wherever he stayed, the monasteries that existed at that time, they are all in ruins today. Он достиг Мараджамби, сейчас это Суматра, но все места, где Атиш побывал, сейчас от них остались только развалины. There is not much in terms of any sculptures or paintings or anything that, or any inscriptions. Nothing has been discovered from this area of Muarajambi in Indonesia. В этом районе Мараджамби в Индонезии практически не было найдено ни скульптур, ни изображений, ни надписей. This is one of the temples that you can see here from Muarajambi. Это один из храмов Мараджамби. When he reached there, when he reached Indonesia, and he met the Dharmakirti, the teacher, and then he got initiated by Dharmakirti. There is, you can see how he is receiving initiation by Dharmakirti. Когда Атиша достиг Индонезии и встретился с Дхармакирти, он получил от него посвящение. Здесь вы видите изображение Атиши, получающего посвящение от Дхармакирти. There is a beautiful description how he was received by the disciples of Dharmakirti, how he felt when he received Atisha, because Dharmakirti also knew about the extraordinary qualities of Atisha. Есть очень красивое описание того, как его встретили ученики Дхармакирти, что чувствовал сам Дхармакирти, потому что он тоже слышал об Атише и его талантах. There is a beautiful description which is so, I cannot give all the details at this point. This is another очень красивое описание, но подробно мы не будем останавливаться. Another remains of a temple. It's Это тоже развалины другого храма. Chanditingi from Muarajambi. Из Мараджамби. You see, Atisha stayed there for 12 years. It's a long time. И Атиша провел там 12 лет, это очень долго. He met there 2 more teachers also. Он встретил там еще двоих учителей. On the advice of Dharmakirti, по совету Дхармакирти, he went to study under 2 more teachers. It means that there were more extraordinary teachers of Buddhism in Indonesia at that time. Это означает, что в это время в Индонезии было еще 2 выдающихся учителей буддизма. I must tell you, by that time, Indonesia was a great center of Sanskrit learning, of Buddhism or Hinduism. И к этому времени Индонезия была крупным центром знания индуизма, буддизма. We have a few examples, for example, Itzing, the Chinese pilgrim, who has written about his stay in Java, because people coming, the scholars, pilgrims coming from China used to stay for some time in Java to study Sanskrit. У нас есть прекрасное описание, например, описание паломника Идзин из Китая. Java in Indonesia was a center of Sanskrit learning. Из Китая, который провел какое-то время на Яве,
Потому что китайские паломники обычно на Яве останавливались, чтобы изучать санскрит. When Atisha reached there, already there were huge monuments already constructed. И когда Атиша прибыл в Индонезию, там уже были построены прекрасные сооружения. The largest and the most renowned among them are Borobudur, Prambanan, Самые известные и прославленные из них это Барабудур, Прамбанан. Chandisevu. There are many. Ну, очень много. I have shown a few in my exhibition also outside. И на выставке вы некоторые из них сможете увидеть. When Atisha decided to leave Indonesia, then his teacher gave him 6 manuscripts, 6 texts. Когда Атиша решил покинуть Индонезию, учитель дал ему 6 текстов. Where are the original texts? Nobody knows. Где находятся оригиналы, никто не знает. But their translations are available in Tripitaka. Но их переводы включены в Трипитаку. And there are scholars who are trying their best to explore these original manuscripts which were given by Dharmakirti to Atisha. И есть ученые, которые пытаются каким-то образом исследовать эти оригинальные манускрипты, которые Дхармакирти дал Атише. Last year, one of these manuscripts was discovered in the Labrang monastery. В прошлом году один из этих манускриптов был найден в монастыре Лабранга. It is written that it is a 900-year-old palm leaf manuscript. Считается, что ему 900 лет. 900-year-old palm leaf. Это Written on palm leaf. манускрипт написан на пальмовом листе. So here you can see, although I cannot read anything what is written, the way it is put, the way the photo has been taken, I cannot read, but it is mentioned that it is the manuscript. Здесь, хотя трудно прочитать на этой фотографии, упоминается, что это именно этот манускрипт. There is no description about the temples in Java where Atisha visited, but we assume that the outstanding holy places like Borobudur, Chandisari, Chandikalasan, all these, Chandisevu, Prambanan, there are so many in that area. Atisha would not have visited, it's not possible. He would have visited, although there is no description, there is no such description, we cannot give any documents about it. У нас нет документов и описаний, какие храмы на Яве посещал Атиша, но можно предположить, что такие прославленные центры, как Барабудур и многие другие, он наверняка посетил. But here you can see Chandisari, a temple dedicated to goddess Tara. Здесь вы видите Чандисари, храм, посвященный богине Таре. It was built in 8th century. Он был построен в 8 веке. And you can see Tara here. И здесь вы видите изображение Тары. And Tara, you know, was the guiding goddess for Atisha. И, как вы знаете, Тара для Атиши была руководящей, ведущей богиней. This is also Chandikalasa. This is also dedicated to goddess Tara, built in the 8th century. Это Чанди Каласан, тоже посвящен богине Таре, построен в 8 веке. After staying there for 12 years, Atisha left for India. Проведя 12 лет в Индонезии, Атиша вернулся в Индию. He was responsible for a number of monasteries, looking after them. Он как бы присматривал за несколькими монастырями. And then he was appointed as, in the modern way of saying, maybe director of Vikramshila Monastery. А затем он был назначен, как мы могли бы сейчас сказать, настоятелем монастыря Викрамшила. His fame spread all over and reached Tibet also. Его слава распространилась далеко и достигла Тибета. The Tibetans wanted resurgence of Bodhisattva. И в Тибете тоже хотели, чтобы к ним приезжали учителя буддизма. Because one of the Tibetan kings, Langdharma, had destroyed it there.
потому что один из тибетских королей, Ландарма, уничтожил буддизм в Тибете. And they were sending requests, they were requesting Atisha to come to Tibet, but he was not in a position to go. И тибетцы посылали к Атише просьбу приехать к ним в Тибет, но Атиша не мог в это время поехать. They kept on sending missions, monks to invite him. Они продолжали посылать посольства монахов к нему. There are beautiful descriptions of the kings of Tibet, how they sacrificed their energies, even life. Yeshio even sacrificed his life to invite Atisha. Есть красивое описание того, как даже тибетские короли тратили свою энергию, один из них даже пожертвовал своей жизнью, чтобы пригласить Атишу. If I tell you the story of King Yeshio, when he wanted to invite Atisha, another king who did not want Buddhism to be established, he imprisoned him. И король Ишиао, который хотел пригласить Атишу, другой король, не желавший возвращения буддизма, заключил его в тюрьму. Then a nephew of Yeshio tried his best to get him released from the prison. И племянник Ишиао пытался изо всех сил освободить его из темницы. But he demanded gold. How much? To the weight of his body. Но Atisha's body. С него потребовали золото весом вес тела Атиши. The nephew, okay, he went, he collected gold, came back, and then it was weighed, but it was less than his head of Atisha. И племянник собрал золото, и собрал много золота, но оно не доходило до головы Атиши. So the king of Garla, who had imprisoned him, said, "No, I'm not going to release you." И тогда король сказал: нет, я не отпущу его. Then the nephew said, "Okay, I'll go again, collect more gold." И племянник сказал: я еще заберу золото. But Yeshua said, "No, no, it's of no use giving so much of gold to this king, and in spite of that, you leave me. How long am I going to live? Maybe 5 years, maybe 10 years, and it is not going to make much difference. So it's better with all the gold that you have collected, go to India and invite Atisha." И Ешуа сказал: нет, не нужно тратить золото на мое освобождение, потому что неважно, сколько я проживу, 5 лет еще или 10, это не имеет значения, лучше отправляйся в Индию и привези Атишу. That is why we say he sacrificed his life to invite Atisha. Поэтому мы говорим, что этот король пожертвовал своей жизнью, чтобы пригласить Атишу. Then a group of monks was sent to invite Atisha. They reached here and they requested Atisha. Atisha said, "You know, the invasions had already started in India." И тогда группа монахов отправилась к Атише, и опять-таки его приглашали, и Атиша сказал: нет, и в это время в Индии уже начались вторжения. The condition in India was not that good. И в это время уже условия в Индии были не очень It хорошие. was very difficult. Очень много было сложностей. But the Tibetans were insisting, and Atisha knew about the sacrifices made by the Tibetan kings, and he wanted also to do something for them. Но тибетцы продолжали настаивать, и Атиша знал о жертвах, принесенных тибетскими королями, и он сам хотел туда отправиться. Again he prayed to Goddess Tara, "Oh my goddess, what should I do? Should I go or should I not go?" И тогда он опять помолился богине Таре и спросил: богиня, что мне делать, мне ехать или не ехать? If I go, I cannot leave the given responsibilities. If I do not go, there will be no resurgence of Buddhism in Tibet. Если я поеду, я брошу свои обязанности, а если я не поеду, тогда в Тибете не возродится буддизм. Then Goddess Tara appeared. She said, "See, if you go, you will cut short your life because of the high altitude. If you stay in India, you can live for 92 years. But if you go to Tibet, you will live only for 72 years." И ему явилась богиня Тара и сказала: если ты поедешь в Тибет, твоя жизнь будет короче из-за высоты, на которой будешь жить. Если ты останешься в Индии, ты проживешь 92 года. Но если ты поедешь в Тибет, ты проживешь всего 72 года. But he decided to sacrifice his life and go to Tibet. И Атиша решил пожертвовать своей жизнью и отправиться в Тибет. On his way, he went to Nepal. На
на пути он посетил Непал. On his, he visited all the holy places on his way, and also in Nepal he wrote Bodhipat Pradeep. Он посетил все священные места, которые ему встречались по пути, в том числе в Непале. Here you can see Swambhunath temple where he visited. И здесь вы видите храм Свамбунат. He built a monastery also there. This is the Tham Vihara, Tham monastery that he built. Он также построил там монастырь, там Вихара. Этот монастырь он построил. It is in Nepal that the prince became a monk. Это в Непале, и принц стал монахом. Yeah, in Nepal he was given a rouse reception. То есть в Непале Атишу принимали очень воодушевленно. There are many different types of opinions which where he went to Tholing, to Tibet from Nepal, but the route that normally the scholars accept is via Lake Mansarovar. Есть много рассуждений о том, каким путем Атиша отправился в Тибет, но обычный путь пролегал мимо озера Мансарова. There are a number of Мансаровара. there are a number of sacred places and where he must have visited or stayed, and it is said that he gave some sermons also when he was near Mansarovar. Есть много священных мест, в которых говорят, что он там останавливался или молился. Some people believe, some scholars believe that he took another route, but this is Некоторые ученые считают, что он from there, but поехал другим маршрутом. some accept, some do not accept. То есть некоторые принимают эту версию, некоторые Upper Mustang. This is from Upper Mustang. Upper Mustang. Это из On his way. But верхнего Мустанга. I'm not sure because there is no documentation Я не about his уверена, route to какой был его маршрут, потому что у нас нет документов. route to Tholing from Nepal. Yeah, recently I came to know from a scholar that a Thanka has been discovered. It is of 11th century, which shows the route that he took from Nepal to Tholing, but so far no research has been published on this. Недавно один ученый мне рассказал, что была найдена танка XI века, которая изображает маршрут Атиши из Непала в Тибет, в Толинг, но пока исследования на эту тему я еще не читала. So it was the journey. Now it is you have proper roads and go by car, but still one feels that how difficult it would have been at that time. Даже сейчас, когда у нас есть хорошие дороги и машины, и то ощущается, каким сложным этот маршрут был в то время. On his way, he visited the stupas. These are 108 stupas, preserving one bead each of the monk. So you see in the rosary there are 108 beads. So each bead is enshrined in one stupa, and this is one of them. These are beads by Атиша? No, these are by По пути Атиша посещал ступы, есть 108 ступ по числу бусин в четках, и каждая бусина хранится в одной ступе. The king of Tholing, Western Tibet, gave him a first state welcome there at Tholing. First state reception was given. Король Толинга в Западном Тибете был первым, кто официально принял Атишу. Here again there are beautiful descriptions of how he was received and what kind of speech was given by the king at that time, how happy he was, how delighted he was, how the monks gathered there, how people gathered there, because there was a lot of enthusiasm among the people that something, that the Buddhism will be set on the right path now. Есть очень красивое описание того, как король встретил Атишу, как встретили его монахи, как встретили его простые люди.
как много было энтузиазма среди народа в это время в Тибете, потому что все знали, что теперь буддизм в Тибете вернется на верный путь. He gave many sermons wherever he traveled in Tibet. People used to gather to listen to him. He used to pay homage, respect, and pray at many places. Атиша прочел очень много проповедей, где бы он в Тибет, куда бы ни отправлялся, ему оказывали огромное уважение и почет. The Buddhists at that time had lost a large number of their scriptures, and also there were not so many monks who could teach the scriptures correctly, rightly. В то время буддисты утратили очень много писаний, и также было очень мало монахов, которые могли бы читать и учить, правильно учить писание. Atisha was an expert of many things, as I said, but the most important points of philosophy that people normally talk about Atisha is Bodhicitta. Атиша, как я говорила, был специалистом во многих вещах, но самая важная часть философии, связанная с именем Атиши, это Бодхичитта. There are many long descriptions of the term Bodhicitta, but if I want to tell you the meaning of the term in a very brief way, it means Chitta means mind. So when the mind is fit to be enlightened, when the mind is on a right path to be enlightened, when a person has all kinds of qualities that he can be enlightened, that mind is called Bodhicitta. Есть очень много длинных описаний того, что означает термин Бодхичитта, и я кратко просто вам объясню. Читта означает ум, и обычно говорится, что когда мы говорим Бодхичитта, мы говорим об уме, обладающем качеством, способным к просветлению, о уме, находящемся на пути к просветлению. He talked about prajna and upaya, the insight and means that they should be combined. If you do not combine them, then you are not on the right path. Атиша учил праджне и упае, о сочетании средств достижения. Prajna and upaya. Upaya means means. Упая означает средство. Если у вас нет правильных средств достижения, вы не достигнете своей цели. He preached about 6 paramitas. Paramitas means perfections. Атиша учил 6 парамитам. Парамита означает совершенство. These are important in a human life. Они важны для человеческой жизни. They are charity, virtue, effort, patience, meditation, Это милосердие, and wisdom. Charity, virtue, милосердие, добродетель, усилие, терпение, медитация и мудрость. When he was in Tibet, he wrote a number of texts. He translated them and preached about the philosophy of those texts. Когда Атиша был в Тибете, он написал ряд текстов, он перевел их, и он проповедовал философию этих текстов. It is said that he translated and edited more than 200 texts. Утверждается, что Атиша перевел и редактировал более 200 текстов. Naturally, with the help of Tibetans. Естественно, с помощью тибетцев. Because he was, when he left India, I don't think he knew Tibetan. Потому что вряд ли он знал тибетский язык, когда уехал из Индии. Because he knew some Tibetan, but because there is a description of his translator who had his name was Virya Singha, who had come from Tibet to take him back to Tibet, and who had joined the group of people who were traveling with Atisha from India to Tibet, and Virya Singha had died in Nepal. Атиша, возможно, немного знал тибетский язык, потому что у нас есть описание того, как переводчик Атиши, который приехал в Индию, его звали Вари Синга. Он приехал в Индию, чтобы сопровождать Атишу в Тибет, и отправился вместе с Атишей и сопровождающими, но по пути в Непале он умер.
Because when again there is the details given about his death, how Atisha reacted, how he felt. Then he was very sad and he talked to the other disciple Jaishila that, oh Jaishila, now my tongue is lost. И если у нас опять-таки описание о смерти этого переводчика, и как опечален был Атиша, как он сказал своему ученику Джайшила, от Джайшила я лишился языка. But Jaishila consoles him, consoles Atisha and says, please do not worry, we have many good translators, many people who know Sanskrit, because Jaishila himself knew Sanskrit. There was a tradition that Tibetans used to come to India to study Sanskrit. Again, it's a long history, I cannot go into details, but there were many outstanding Sanskritists in Tibet at that time. И Джайшила утешил Атишу и сказал, не печалься, у нас много хороших переводчиков, потому что очень много в это время было в Тибете знатоков санскрита, которые приезжали в Индию изучать санскрит. И одни из самых выдающихся знатоков санскрита в Тибете жили в то время. Dramtanpa was his chief disciple at that time. Дромтанпа был, When he went to Tibet. Был главным учеником Атиши, когда он отправился в Тибет. Atisha talked about moral conduct also. Атиша также говорил о моральном поведении. Because you see, the situation was very confusing. People were not clear about philosophy. Потому что в это время ситуация была очень запутанная. У людей были смутные представления о философии. Tantrism was given a wrong meaning. Тантризм получил ложную интерпретацию. And tantrics they were teaching wrong practices. И последователи тантры обучали неверным практикам. So Atisha and the monks were not following the moral conduct. И монахи тоже не следовали образцовому поведению. Vinaya was I cannot say forgotten, but the monks were not. Some monks, many monks, were not on the path of Vinaya, the monastic rules. И правила монашеской жизни, Виная, правила монашеской жизни, не то чтобы они были забыты, но многие монахи им не следовали. But Atisha talked to the monks and told them that moral conduct is of foremost importance for a Buddhist, for a true Buddhist. Но Атиша говорил с монахами и говорил, что моральное поведение – это самая важная часть жизни истинного буддиста. He wrote many texts, but the most famous and shortest and crisp is Bodhipatha Pradipa. Он написал много текстов, но самый короткий из них и самый ясный, самый отчетливый – это Bodhipatha Pradipa. Бодхипатха Прадипа. Bodhi means enlightenment, Patha means path, Бодхи означает посвящение, Патха означает путь, and Pradipa means light. Прадипа означает свет. The light that shows the path of enlightenment. Свет, который показывает путь к просветлению. For so many years, so many scholars have written commentaries and they have tried to understand, to try to translate, but still it is not very clear. На протяжении многих лет многие ученые пытались перевести, прокомментировать этот текст, но до сих пор он не вполне ясен. And also wrote Lamrim Он также написал to Ламдрин, explain the path of enlightenment чтобы объяснить путь к просветлению and techniques of controlling mind. И техники контроля ума. Mind control is also equally important. Контроль над умом также важен. Otherwise, one is always one gets lost in desires. В противном случае человек оказывается поглощен желаниями. So, dispelling confusion and putting the people on the right path through wisdom, through knowledge, true knowledge of sutras. То есть Атиша занимался прояснением, убиранием путаницы и наставлением людей на путь к мудрости. Atisha's teachings show as to how to change the perspective in every moment of our life. Учение Атиши показывает, как можно изменить точку зрения в любой момент жизни.
So he urged the monks and also the people to always be happy, keep smiling, be loving, be caring, be compassionate. Он побуждал людей таким образом всегда быть сострадательными, быть добрыми, проявлять заботу. Because why he went to Tibet? Because he had compassion. He loved them. Потому что он отправился в Тибет из сострадания, из любви. But he was also on the path of the true path of enlightenment, and he also wanted to work for the people. Но он также находился на истинном пути к просветлению, и он хотел работать для людей. That is why he always kept reminding people that the door of enlightenment opens when one has compassion in it and he can control his mind. Поэтому он всегда напоминал людям, что врата просветления открываются, когда у вас есть сострадание и когда вы можете контролировать свой ум. Then he can go for spiritual development, accumulate merit, and strive for wisdom. Затем нужно заниматься духовным развитием, накапливать добродетели и стремиться к мудрости. But he was not just a teacher who just taught. He was living the life himself, what he was teaching to others. Но Атиша был не просто учителем, который разговаривал, он сам жил той жизнью, которую он обучал другим. So the way he was living in Tibet, it was inspiring for the laity as well as to the monks. Поэтому его образ жизни в Тибете вдохновлял как мирян, так и монахов. And on the other side, Tibetans also honored him so much. They loved him so much. И с другой стороны, тибетцы так почитали Атишу и так сильно его любили, That they called him Jobo Dorje, что они называли его Джобо Доджи. Pandit Atish. It was Jobo Dorje means like precious lord. Джобо Доджи It's not a very good translation. означает драгоценный господин. Honorable, I think. Honorable. Atisha also means excellent, I think. Атиша также, мне кажется, означает происшествие и случай. He did so much that sometimes people call him that he was the second Buddha. И он так много делал, что иногда люди называли его вторым Буддой. That is why you see he has departed this world for 1,000 years ago, but still at many places, at many monasteries, many people still venerate him. Поэтому, хотя он покинул этот мир 1000 лет назад, до сих пор во многих местах и во многих монастырях люди его почитают. Because what he has left is important, not only of the people of that time, but for people of all ages and all places. Потому что важно то, что он оставил после себя, не только для людей, живших в то время, но и для всех людей во все времена. He fulfilled his mission. He re-established Buddhism. He traveled to many places. Он выполнил свою миссию, он возродил буддизм, он путешествовал во многие места. I'm sure I just forgot to show you some more photos. Yeah, You see, this is Tholing Monastery. This is how he was received by the monks. Это сцена, как монахи принимали Атишу. You can see the monks. And this is Atisha. Вы видите здесь Атиша. This also is taken from Drepung Monastery, from the life of Atisha. Это тоже сцена, заимствованная из жизни Атиши, жизнеописания Атиши. This Tholing Monastery is ruined during the Cultural Revolution, and now what we see is all many excavations are done there, and a few things are discovered. It's in ruins. Монастырь Толинг сейчас в руинах, он был разрушен во время культурной революции, и сейчас там ведутся раскопки, и некоторые находки делаются. This is one of the murals. Это одна из фресок из этого монастыря. More ruins you can see. Уже развалины можно. Large number of manuscripts and images are discovered. Находятся сейчас, открываются манускрипты и изображения. It is said that there were 300 stupas in this place. Говорят, что в этом месте было 300 ступ. They were all beautifully decorated with this kind of paintings. И все они были очень красиво украшены подобными росписями. There were a large number of bronzes and many. Было много бронзовых статуй. Here you can see Avalokiteshvara. Здесь вы видите изображение Авалокитешвары. Avalokiteshvara is described as a rescuer
in the Lotus Sutra. В Лотосовой сутре Авалокитешвара назван спасителем. He saves from many kinds of dangers. Он спасает от многих опасностей. So, there is so much at Thaling Monastery. The archaeologists and scholars are working to identify, to write about them, but not much has been done. But at least archaeological work has been done. So much. И в монастыре Толинг очень много различных материалов, над которыми работают ученые, археологи. К сожалению, немного пока было описано. This is one of his chief disciples. His name is Dhram Tanpa. Это один из главных учеников Атиши. Его звали Дром Танпа. He was a monk. Он был монахом. The other was Lekpai Shera. The one was monk and was a lay disciple. Один из его учеников был монахом, другой был мирянином. His